Метель бушевала над Подмосковьем с невиданной силой. Елена Владимировна Петрова, генеральный директор успешной IT-компании «Новатек», крепко сжимала руль своего черного внедорожника, когда на приборной панели замигала лампочка экстренного вызова. Женщина с ребенком застряли на обочине трассы М7, машина не заводится, температура минус 35, помощи ждать неоткуда, раздался механический голос диспетчера. Не раздумывая ни секунды, несмотря на предупреждение навигатора о закрытой дороге и собственный голос разума, кричавший, что это безумие, Елена резко свернула на узкую проселочную трассу. Фары едва пробивали белую пелену, ветер завывал, как раненый зверь, она все глубже уходила в снежную ловушку, сердце колотилось в груди не только от страха, но и от странного, необъяснимого предчувствия. Через 20 минут мучительного пути она увидела силуэт старого седана, почти полностью занесенного снегом. Елена остановилась, включила аварийные огни и, натянув капюшон, выскочила наружу. Холод мгновенно обжег лицо. Подойдя ближе, она услышала слабый плач ребенка и стук в стекло. Дверь удалось открыть только с третьей попытки. В салоне сидела женщина лет 30 с небольшим, бледная, с посиневшими губами, крепко прижимавшая к себе девочку лет 6. «Помогите, пожалуйста», — прошептала она еле слышно. Елена не стала тратить слова, она вытащила сначала ребенка, закутала в свое пальто, потом помогла выбраться женщине. Ветер чуть не сбил их с ног, но она довела обеих до своего внедорожника, включила обогрев на полную и помчалась обратно к трассе. В салоне стало теплее, девочка перестала плакать, но все еще дрожала. Женщина сидела молча, глядя в окно. Елена бросила быстрый взгляд в зеркало заднего вида, что-то в чертах лица незнакомки показалось смутно знакомым. «Как вас зовут? Куда везти?» — спросила она, стараясь говорить спокойно. «Анна Кузнецова». «В любую больницу, лишь бы согреться», — ответила та дрожащим голосом. Елена кивнула и прибавила скорость. В голове крутились мысли о завтрашнем совещании совета директоров, о контракте на миллиарды, о матери, которая уже 3-й месяц давит. «Лена, тебе 36, пора думать о семье, о наследнике, а не только о бизнесе». Но сейчас все это казалось далеким. Через час они уже были в частной клинике на окраине Москвы, куда Елена имела VIP-доступ. Врачи сразу забрали мать и ребенка на осмотр. Пока Елена заполняла бумаги в приемном покое, медсестра принесла документы, которые были в сумке Анны, паспорт, свидетельство о рождении ребенка. «Чтобы оформить помощь по страховке», — объяснила она. Елена рассеянно открыла свидетельство. Имя ребенка — Софья Еленовна Петрова. Фамилия — Петрова. Отчество — Еленовна. Мир вокруг остановился. Елена почувствовала, как пол уходит из-под ног. Петрова. Ее фамилия. Отчество от ее имени. Девочке 6 лет. 6 лет назад она подняла глаза и увидела Анну, стоявшую в дверях смотровой, в больничном халате, с лицом, на котором смешались страх, вина и надежда. «Лена, это она». «Наша дочь», — тихо произнесла Анна. Елена не могла вымолвить ни слова. Руки дрожали. В голове пронеслись воспоминания, которые она похоронила глубоко внутри: университетские годы, тайные встречи в маленькой квартире на окраине, клятвы, что они будут вместе несмотря ни на что, планы о ребенке через донора, потому что в России для таких, как они, другого пути не было. А потом, внезапный отъезд Анны без объяснений, только короткое письмо: «Прости, я не могу больше рисковать». И тишина на 7 лет. Теперь тишина кончилась. В кабинете врача Елена стояла неподвижно, сжимая в руках свидетельство о рождении, словно оно могло исчезнуть, если отпустить. Софья уже спала на кушетке, укутанная теплым одеялом, ее маленькое личико было спокойным, но Елена видела в нем свои черты, тот же разрез глаз, ту же упрямую линию подбородка. Анна сидела рядом, опустив голову. Как это возможно? Наконец выдохнула Елена. Голос прозвучал хрипло, чужой. Анна подняла глаза. «Мы же планировали».
Помнишь? Донор, клиника в Питере, все тайна. Я забеременела за месяц до того, как все рухнуло. Мои родители узнали о нас. Отец пригрозил, что лишит меня всего, а мать сказала, что лучше умрет, чем увидит дочь такой. Я испугалась. За себя, за ребенка. Я уехала, вышла замуж фиктивно за дальнего родственника, чтобы дать Софье нормальную жизнь. Но фамилию я не смогла изменить. Петрова. Отчество Еленовна. Я хотела, чтобы она всегда знала, кто ее настоящая мама. Елена закрыла глаза. 7 лет она строила империю, чтобы доказать себе и миру, что может жить без любви. Теперь любовь сидела перед ней в больничном халате и смотрела так, будто никогда не уходила. «Ты оставила меня одну с этим», — прошептала Елена. Я думала, так будет лучше для всех. Но каждый день я жалела. Врачи разрешили забрать их домой. Елена отвезла Анну и Софью в свою квартиру на Патриарших прудах, огромную, холодную, где никогда не звучал детский смех. Пока Анна укладывала дочь, Елена стояла у окна, глядя на заснеженный город. Телефон вибрировал, сообщение от матери: «Завтра ужин с семьей Воронцовых, не опаздывай, сынок их уже спрашивал о тебе». От партнера по бизнесу: «Контракт на столе, но есть слухи о твоей личной жизни. Нужно поговорить». Ночью Анна вышла на кухню. «Я не прошу прощения. Я прошу шанс». Елена повернулась. «Шанс на что?» «На то, чтобы меня разорвали на части. В этой стране нас не просто не любят, нас уничтожают. Я потеряю компанию, репутацию, все, что строила». Анна шагнула ближе. «А если потеряешь себя, будет легче?» На следующий день Елена отменила все встречи. Она сидела с Софьей, которая робко называла ее «тетя Лена», и чувствовала, как внутри что-то тает. Анна рассказывала о годах в маленьком городке под Владимиром: тяжелая работа, постоянный страх, что кто-то узнает правду. «Я хотела вернуться, но боялась, что ты меня прогонишь». Елена молчала. Внутри бушевала буря сильнее вчерашней метели. Вечером приехала мать Елены, Ирина Сергеевна, женщина с ледяным взглядом и стальной хваткой. Что это за история с какой-то женщиной и ребенком? Слухи уже дошли до совета директоров. Елена встала между матерью и гостиной, где спала Софья. «Это не твое дело». Мать усмехнулась. «Все, что касается фамилии Петровой, мое дело. Ты хочешь уничтожить все, что я и твой отец создавали?» Разговор с матерью закончился криком и хлопком двери. Ирина Сергеевна ушла, пообещав, что эта история не выйдет за стены семьи. Но Елена знала, в их кругу секреты не держатся. На следующий день в офисе ее ждал заместитель, старый друг семьи. «Елена Владимировна, инвесторы нервничают. Появились фотографии, ты с какой-то женщиной и ребенком у клиники. Говорят, это твоя дочь». Елена смотрела на него холодно. «И что?» Заместитель отвел взгляд. «Контракт с «Газпромом» под угрозой. Они не хотят ассоциироваться с скандалом». Дома Анна готовила ужин. Софья рисовала. На рисунке были 3 фигурки: большая, средняя и маленькая, держащиеся за руки под снегом. «Это мы», — сказала девочка и протянула рисунок Елене. Та взяла листок дрожащими руками. Впервые за много лет она почувствовала, как в груди разливается тепло. Вечером они втроем сидели на диване и смотрели старый советский мультфильм. Анна тихо взяла руку Елены. «Я не жду, что ты сразу все простишь. Просто не прогоняй нас». Но мир не собирался ждать. На 3-й день позвонил отец Анны, Сергей Кузнецов, бывший военный. «Я знаю, где ты. Если ты приблизишься к моей дочери и внучке, я сделаю так, что твоя компания рухнет. У меня есть связи».
Елена ответила спокойно: «Попробуйте». Но внутри все сжалось. Вечером пришло письмо от адвоката семьи Воронцовых, тех самых, с которыми мать планировала брак. Мы вынуждены отозвать предложение о сотрудничестве ввиду появившихся обстоятельств. Елена сидела за столом, глядя на экран ноутбука, где мелькали заголовки новостных сайтов: «Скандал в Новатэк, личная жизнь CEO выходит наружу». Кто-то слил информацию. Кто-то из своих. Анна увидела ее лицо и все поняла. «Это я виновата. Я пришла и разрушила твою жизнь». Елена встала, обняла ее впервые за 7 лет. «Нет. Эта жизнь разрушила нас. Теперь мы решаем, позволим ли ей сделать это снова». Предательство пришло оттуда, откуда не ждали. Бывшая однокурсница Елены, теперь пресс-секретарь компании, Наталья, которую Елена считала подругой, дала интервью одному из таблоидов. «Да, я знала о ее предпочтениях еще в университете. Но никогда не думала, что она зайдет так далеко. Скрытая дочь, бывшая любовница — это удар по репутации всей компании». Статья разлетелась мгновенно. Акции «Новатэк» упали на 8% за день. Елена собрала совет директоров. В зале повисла тяжелая тишина. «Я не буду оправдываться. У меня есть дочь. И женщина, которую я люблю. Если это проблема, я готова уйти». Один из старых партнеров встал: «Елена Владимировна, мы уважаем вас как профессионала. Но рынок Россия, вы понимаете». Она понимала. Дома ждала Анна с новостью: ее отец подал в суд за опеку над Софьей, обвиняя Елену в аморальном влиянии. «Он говорит, что я не в состоянии воспитывать ребенка, раз связалась с тобой». Елена обняла обеих. «Мы будем бороться. Вместе». Ночь они провели в разговорах. Анна рассказала, как каждый день писала письма, которые так и не отправила. Елена призналась, что ни с кем после нее не смогла построить отношения, все казались пустыми. «Я думала, что смогу жить без сердца. Оказалось, нет». Утром пришло сообщение от матери: «Если не прекратишь это безумие, я публично отрекусь от тебя. Ты больше не Петрова». Елена прочитала и впервые не почувствовала боли. Только ясность. Судебное заседание стало кульминацией. Зал был полон журналистов. Отец Анны говорил о традиционных ценностях, адвокат Елены — о праве ребенка на обеих матерей. Софья сидела тихо рядом с ними. Когда судья спросил девочку, с кем она хочет остаться, та посмотрела на Елену и сказала громко: «С мамой Леной и мамой Анной». Зал замер. Решение было в их пользу. Но цена оказалась высокой. Елена потеряла пост генерального директора, совет проголосовал за ее отставку. Компания, которую она строила 10 лет, теперь принадлежала другим. Мать перестала отвечать на звонки. Старые друзья отвернулись. Они переехали в маленький дом под Сергиевым Посадом. Елена начала консультировать стартапы онлайн, Анна вернулась к преподаванию музыки. Софья ходила в обычную школу, где никто не знал их историю, пока. По вечерам они втроем гуляли по заснеженному лесу, и Елена чувствовала, как внутри наконец-то наступает покой. Однажды Анна спросила: «Ты жалеешь?» Елена посмотрела на нее, на дочь, которая бежала впереди с санками, и ответила: «Ни секунды. Я потеряла империю. Но нашла семью». Можно ли в нашем обществе выбрать счастье с любимой женщиной и ребенком, пожертвовав карьерой и репутацией, или цена слишком высока для настоящей любви?